Лесной костер горит красиво. Огонь греет, кормит, освещает и уничтожает. Можно сказать, личность. Человек тоже греть может, освещать, кормить и может уничтожить. Мы находимся в лесу. В шикарном лесу. Вот. Протекает река Красная в этом лесу. Мы будем строить баню завтра. И будем париться в бане. Вот, мы сделаем шатер из прутьев, накроем его пленкой. Вот, но весь день мы будем прогревать камни, а потом поставим шатер с пленкой. Вот, устелим дно, пол еловыми ветками. Там будет запах такой хвойный. Будем париться и прыгать в речку сразу. На свежем воздухе, на чистом. Здесь нет мобильной связи, не ловит телефон. Это природа. Человек и природа вместе. Ах, это так. Это жизнь. Слияние. Есть слияние мужчины и женщины, а есть человека и природы. Шикарно. Это приятно. От старых друзей весточки нет, грустно. А на душе от свежих газет пусто. И от несвежих невелика потеха. Правда, вот был армейский дружок, уехал. Эх, класс. Как ты, Сергей? Отлично. Поделись немного. Я бы здесь, наверное, остался жить, если честно. Оставайся. Ненадолго. Потому что все-таки... Ну как ты с природой? Как ты с природой вообще? Я един с природой. Класс. И, соответственно, непобедим. Класс. Вот. И, кстати, глядя на огонь, как по ты? этому поводу, глядя на огонь, сразу хочется песню. Все отвалит, и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит, ветер залу. Ну так мы отдыхаем. Развеет без следа. Как в старые добрые времена смотрел фильмы, песни, костер, Да. природа. Класс. Супер. Очень классно. Очень.